Добрый день, парни. В общем, было принято решение послушать все-таки эксперта, снять двигатель и его продефектовать. Потому как много вопросов. Стук посторонний идет. Течь из системы охлаждения, где-то трещина в блоке. Вот там из-под коллектора вытекает вода. Где-то в блоке там есть трещина. Плюс все отмыть нужно и все поставить так, как должно быть по заводу. Ну, одновременно проверить все соединения. Ну, в общем, полностью надо все сделать так, как было с завода. Потому что машина, вышедшая с завода, это самая лучшая машина. Итак, ребята, что можно сказать по движку? Ну, начну с головки. Нагар везде ровный, но черный. Товарищ сказал, что у него разбивало вкладыш на третьем цилиндре. И он отдавал шлифовать коленвал. Вроде как его точнули, заменил вкладыши. И все должно быть в порядке. Ну вот, следы. Явно видно след от того, как набило поршнем. Вот этот стук нехороший был, именно вот это место. Прям ступеньку чувствуется пальцем. Плюс ко всему, второй выпускной клапан прогорел. Вот в двух цилиндрах, когда проворачивал кривым, чувствовалось, что в двух цилиндрах компрессия хорошая. Был первый и четвертый. А второй с прогоревшим клапаном и третий, видимо, в них компрессия хуже. Почему, будем выяснять. Из-за вот такой трещинки, конечно, компрессия упасть резко не может. Если приглядеться, следов от фрезеровки я вот не вижу. То, что есть, это заводская шлифовка.
И все. То есть померили линейкой, скорее всего. Линейкой промерили. Ямки здесь нету между вторым и третьим. И все это дело воткнули на место. То есть ее нужно заверить, фрезернуть, чтобы брать возможные неплотности прилегания. Скорее всего, отдефектовать все клапана, расшарошить седла, поменять массосъемные колпачки, подложить шайбы под пружины. Скорее всего, они уже сели за такое время. Ну и с блоком потом дальше разбираться, что случилось-то с третьим цилиндром, почему он поршнем задевает головку. Вот заглядываем в блок. Первый цилиндр, видно, что поршень новый. Ну и гильзы, сказали, что гильзы меняли. Ну я потрогал, выработки крайне мало. Но она все-таки уже есть. Вот черт его знает. В принципе, с такими цилиндрами поршневой группы он еще проходит 100 лет, мне кажется, если его не насиловать. Вот, сейчас проверну. Посмотрим поближе. Третий. Видно ступеньку, как он выступает над поверхностью блока. Такого быть вообще не должно. То ли это как-то, ну и шатается он. Знатно, конечно. Знатно шатается. Так, как будто двигатель, ну, не знаю. Видно, что новый, и видно, что задевал. Может быть, потянутый шатун. Может быть. Но то, что он задевал головку, это однозначно. Вот еще видно пятно. Отсюда вот не видать, но под наклоном как бы видно. Вот там блестящий, ну, и вот здесь. Отсюда, смотрите, вот четко видно, он задевал вот этим местом тоже. То есть на головке должен быть след. Сейчас как-то даже подламывается. Что ли коленвал, непонятно. Так, ставим ВМТ. Смотрим. Первый с четвертым не достают. Ровно столько, сколько торчат второй, третий. Вывод. Коленвал гнутый. Даже с учетом такой высоты ступеньки прокладки. Где-то ступенька сколько у нее? Около 1,5 мм, 2. Даже с таким учетом ступеньки он доставал до головки. То есть, да, вот эти места. Вот доставал. И вот доставал. Вот такие дела. Вот, ребята, открутил все ненужное с головки. Также подготовил ее для фрезеровки. Повезу, отвезу, отфрезерую эту поверхность всю полностью. Кстати, про водяную рубашку. Все в курсе, нет, про вот эту трубу? Это распределительная труба, которая стоит вот здесь в головке и распределяет поток, который подает помпа. Здесь же помпа на голове, и она давит в головку. Вот эта труба распределяет поток по головке, а вот этими нижними отверстиями, нижними направляет через вот эти отверстия, через нижний блок, из нержавейки. Так что она, наверное, никогда не сгниет. Но некоторые говорили, что у них железная труба, парни, и она сгнивала. И поэтому начинает гонять только через первый цилиндр. Из-за этого двигатель сильно нагревается и закипает. Поэтому смотрите, каждый раз, когда снимаете головку, не постесняйтесь, вытащите эту распределительную трубу. И обязательно убедитесь, что она исправна. Вот я вытащил сегодня его. Тут можно неплохо закипеть с таким сеном в радиаторе. Еще один момент. Посмотрим маслосъемные колпачки. Что мы тут видим? Отсутствует. Одна пружинка от него осталась. Так, на впуске стоит. Стоит на впуске. На следующем впуске стоит. На выпуске стоит, но без башки. Нет, тоже стоит, но странно, что-то как-то утоплен туда до талого. Или этот торчит сильно. Здесь он есть. Конечно, есть. Только он слез нахрен и ушел туда. Здесь вот он есть, вот он слез и ушел на самый верх туда. На следующем на месте. Здесь на месте. Здесь тоже спрыгнул с выхлопа. Когда он спрыгивает с выхлопа,
Это говорит о чрезмерном нагреве направляющей клапана.